ко мне други воины с братолюбным уветом да ласкою приносили гостинцы небесные, воду, хлеб, виноградье Адамово, благовестные ветви раево. Вопрошали меня гости воины: ты ответствуй, скажи, добрый молодец, отчего ты душою кручинишься, как под вихрем ель клонишь голову? Износилось ли платье стажарное, закусел ли венец зарнакованный, али звездные перстни осыпались, али райская песня не ладится? Я на спрос однекрылым ответствовал: ай же, други небесные витязи, мое платье заря, венец радуга, перстни звезды, а песня, что вихари. Камню травки и зверю утешные, я кручинюсь, сумлююсь, я друженьки, по земле светорусские матери, на нее века я с небес взирал. К ней звездою слетев, человеком стал. 20 белых зим, весень осеней, я дышу земным бренным воздухом, вижу гор, алтарь, степь, кудильницу, бор, притин, молитв, дом, убежище. Все по духу, брат, с человеками разошелся я жизнью внутренней. Светорусский люд темен разумом, страшен косностью, люд обычаем. Он населен бор, топоры вострит, замурут степей, губит полымен. Перед сильным червь, он про слабого, за сивухи ковш и яму выроет. Он на цвет полей тучи хмурится, на красу небес не оглянется. Опустив мечи и скрестив крыла, мой навет, друзья, чутко слушали, как весенний гром на поля дохнет, как в горах рассвет зоем скажется. Так один из них взвеял голосом: мир и мир тебе, одноочий брат, мир устам твоим, слову каждому, мы к твоим устам преклонили слух и дадим ответ по разумию. Тут смахнул мечом светозарный гость, рассекал меня, словно голубя, под зенитный круг в Божьи воздухи, и открылась мне глубина глубин, не закатный свет, только свет один. Только громы кругом откликаются, только гор алтари озаряются, только крылья кругом развиваются, и звучит над горами победа и мир. Бесконечности духа